Всем привет! Вот месяц назад поменял компенсаторы. Стук на холодную как был, так и остался. Грешу на рокера, или как там их, толкатели клапанов. Купил вот такие вот рокерочки по 130 гривен, вроде бы, что такое. Буду пробовать. Если уже не они, то тогда уже распредвал. Ну, распредвал, естественно, менять уже никто не будет. Машина старая. Так что сейчас поменяем, попробуем, послушаем. Пожелайте мне удачи. Короче, 1,5 часа сегодня. Когда рука набита, меняется очень быстро. Не делаешь никаких ошибок. Рокера на месте. Будем сейчас ставить новую прокладку и заводить. Надеюсь, все будет, ну, хотя бы лучше. Хуже точно не должно быть. Ну что, первый запуск. С Богом. Распредвал. 100%.